السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Некоторые дополнительные подробности о битве при Хунайне. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправлялся из Мекки, он назначил Хазрата Атаба ибн Асида амиром Мекки. Это был первый амир, назначенный в Мекке. На тот момент Хазрату Атабу было около 20 лет. Хазрату Муазу ибн Джабалю было поручено обучать жителей Мекки религии. Хазрат Атаб происходил из рода Курайш, его отцом был Асид ибн Абуль-Ис ибн Умайя. Они оба, отец и сын, были видными членами рода Курайш и яростными противниками ислама. Матерью Атаба была Зайнаб. Его отец умер еще до победы над Меккой, и Атаб испытывал такую неприязнь к исламу, что в день победы над Меккой, когда Хазрат Билял произнес азан в Каабе, Атаб сказал своим товарищам: «Слава Аллаху, что мой отец не дожил до того, чтобы услышать этот азан». Тем не менее, в тот же день победы над Меккой Атаб принял ислам. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел во сне отца Атаба, Асида ибн Абуль-Иса, который, будучи мусульманином, управлял Меккой. Поскольку Асид умер в состоянии неверия, это видение исполнилось посредством его сына, Хазрата Атаба. Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел во сне, как Атаб подошел к вратам рая и сильно постучал в них, после чего ворота открылись, и он вошел. В другом месте повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что видел Асида ибн Абуль-Иса неверующим, умершим в неверии, в раю, и удивился, как он туда попал. Когда в день победы над Меккой Атаб предстал пред ним, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Это его я видел в раю, приведите его ко мне». Атаба привели, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил его амиром Мекки, сказав: «О Атаб, знаешь ли ты, над кем я тебя назначил амиром? Я назначил тебя амиром над людьми Аллаха, то есть над обитателями дома Аллаха, поэтому относись к ним справедливо». Он повторил это трижды. Атаб оставался амиром Мекки до самой смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно еще одному повествованию, он оставался амиром и при Хазрате Абу Бакре, и умер в тот же день, что и Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Согласно другому повествованию, он дожил до периода халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах.
Относительно отправления из Мекки в Хунайн повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился на битву при Хунайне 6 Шавваля в субботу и прибыл в местность Хунайн 10 Шавваля. По мнению Ибн Касира, его отправление произошло 5 Шавваля. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в Хунайн, с ним были две его благородные жены, Хазрат Сальма и Хазрат Зайнаб. Некоторые повествования упоминают Хазрат Саламу и Хазрат Маймуну, но наиболее достоверные повествования указывают на Хазрат Саламу и Хазрат Зайнаб. О численности мусульман сказано, что в битве при Хунайне численность мусульманского войска, хотя и была меньше, чем у противника, все же она превышала численность во всех предыдущих битвах, как по количеству людей, так и по вооружению. Авторы книг о сражениях пишут, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в путь с 12 тысячами мусульман. 10 тысяч сподвижников, пришедших из Медины в Мекку, сопровождали его, а 2000 человек из числа жителей Мекки присоединились к нему. Некоторые упоминают 14 тысяч, но чаще всего встречается число 12 тысяч. Те, кто говорит о 14 тысячах, указывают, что из Медины пришло 12 тысяч, а не 10, но из Мекки присоединилось 2000. На пути в Хунайн росло большое лотосовое дерево под названием Зете-Анват, которое очень почитали многобожники. Они вешали на него свое оружие как символ и предназнаменование победы, совершали итикаф, обход вокруг него, и выражали этому дереву глубокое уважение. Когда караван проходил мимо этого дерева, некоторые новообращенные мусульмане из Мекки попросили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначить для них подобное дерево. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил им: «Аллаху Акбар! Вы сказали то же, что народ пророка Мусы, мир ему, сказал ему: „О Муса, назначь нам божество, подобное их божествам“». На что он ответил: «Воистину, вы невежественный народ». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, добавил: «Вы непременно будете следовать путям прежних народов и будете совершать те же поступки». Как уже упоминалось, в битве при Хунайне участвовали 2000 новообращенных мусульман, в сердцах которых ислам и вера еще не укоренились, и у них не было особых военных навыков или должного вооружения. Именно из-за них в Хунайне произошла паника, которая привела к временному замешательству и отступлению. Также из Мекки с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправились некоторые люди, которые не были мусульманами, некоторые верхом, некоторые пешком, и даже женщины, которые присоединились лишь для того, чтобы посмотреть на исход битвы и в случае победы мусульман получить долю трофеев. Им было безразлично, пострадают ли посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, или его сподвижники. Часть из них присоединилась просто как зрители. Среди них были и многобожники, числом около 80 человек.
Некоторые биографы утверждают, что это была первая битва, в которой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял помощь от многобожников, хотя ранее он всегда отказывался от их помощи, говоря: «Мы не принимаем помощь от многобожников». Однако истина состоит в том, что он не принимал их помощь. В битве при Бадре, когда каждый человек был на счету, и мусульмане нуждались в помощи, он отказался от помощи многобожников. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не приглашал и не включал многобожников в число участников битвы. Из книг по жизнеописанию становится ясным, что многие люди из Мекки присоединились к войску самостоятельно, чтобы посмотреть на битву и в надежде получить трофеи, полагая, что победа мусульман неизбежна. Среди них были и злонамеренные многобожники, которые, не забыв унижения от победы над Меккой, присоединились с мыслью о том, что если враг не сможет их победить, они сами попытаются отомстить и, упаси Аллах, убить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы утолить свою обиду. Войско численностью 12 тысяч выступило из Мекки и после 3-дневного, а по некоторым данным 5-дневного пути достигло долины Хунайн. Во время пути, если падал щит, меч или другой предмет сподвижников, Абу Суфьян или Харб обращался к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с просьбой отдать ему этот предмет, и он подбирал их так, что его верблюд был загружен вещами. Хазрат Сахаль ибн Ханзалия повествует, что в день битвы при Хунайне он шел вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они прошли долгий путь, и к вечеру он присоединился к посланнику Аллаха для совершения намаза. В это время подъехал всадник и сказал: «О посланник Аллаха, я шел впереди вас и поднялся на такую-то гору, где увидел, что племя Хавазин собралось со своими женщинами, верблюдами, козами и скотом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, улыбнулся и сказал: «Завтра, иншаллах, это станет трофеями мусульман». Затем он спросил: «Кто сегодня ночью будет охранять нас?» Анас ибн Аби Марсат ответил: «Я, о посланник Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тогда садись на коня». Он сел на коня и подъехал к посланнику Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Отправляйся в эту долину, в ее возвышенную часть, и следи, чтобы ночью нас не обманули, чтобы враг не застал нас врасплох». Утром посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышел для совершения намаза, совершил 2 раката сунны намаза фаджр, затем он провел коллективный намаз. Его лицо было обращено к долине. После завершения намаза он сказал: «Радуйтесь благой вести, ваш всадник вернулся», то есть тот, кто был назначен для охраны. Сподвижники стали смотреть в сторону долины среди деревьев, пока тот не появился и не подошел к посланнику Аллаха. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि इस घाटी में जाओ, ये पहरा वहाँ आपका नहीं था, बल्कि आपने फरमाया था इर्द गिर्द के इलाके की खबर लेने के लिए, उसके पहरे के लिए बात की थी, और उसके ऊंचे हिस्से में चले जाओ और हम तुम्हारी वजह से रात को धोखा न खाएं, यानी ये ना हो कि तुम गाफिल हो जाओ और दुश्मन धोखा दे जाए। जब सुबह हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नमाज की जगह के लिए निकले। आपने 2 रकत फजर की सुन्नत पढ़ी, नमाज के लिए तकबीर कही गई,
और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाने लगे। आपका रुख घाटी की तरफ था। जब आपने नमाज पढ़ा ली और सलाम फेरा, फरमाया खुश हो जाओ। Он поприветствовал его и сказал: «Я шел, пока не поднялся на возвышенность этой долины, как вы мне повелели. Утром я осмотрел обе долины, но ничего не увидел». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Спускался ли ты ночью?» Он ответил: «Нет, кроме как для совершения намаза или отправления нужды». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты заслужил рай, ты хорошо выполнил свою задачу». Упоминается о лазутчиках-многобожников. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Хунайн вечером 10-го Шаваля во вторник во время намаза Иша. Малик ибн Ауф отправил 3 человек из племени Хавазин в качестве лазутчиков, чтобы они разведали положение мусульманского войска и доложили подробности. Однако, вернувшись, эти 3 были в панике. Малик спросил их: «Горе вам! Что случилось?» Они ответили: «Мы видели белых людей на конях. Клянемся Аллахом, если начнется битва, мы не справимся с ними. Мы не сможем сражаться с земными людьми, как же нам сражаться с небесными? Если ты послушаешь нас, возвращайся со своим народом. Если другие увидят то, что видели мы, они испытают то же, что и мы». Малик сказал: «Горе вам! Вы самые трусливые в войске». Он скрыл их слова, чтобы страх не распространился среди войска, и сказал: «Найдите мне храбреца». Все указали на одного человека, известного своей храбростью. Его отправили, но он вернулся таким же испуганным, как и первые 3. Малик спросил: «Что ты видел?» Тот ответил: «Я видел белых людей на пестрых конях, на которых невозможно даже взглянуть. Клянусь Аллахом, меня охватил такой страх, который ты видишь. Я не могу с ним справиться. Лучше нам вернуться обратно». Однако Малик ибн Ауф не отступил от своего намерения. Согласно биографам, наблюдения лазутчиков могут быть истолкованы двояко. Одни считают, что они видели ангелов и испугались, другие полагают, что божественный трепет охватил их при виде мусульманского войска. अपने जिस मुशाहिदे का जिक्र किया है, सीरत नगारों के बयान के मुताबिक इसके दोनों पहलू मुराद हो सकते हैं। एक ग्रोह का ये ख्याल है कि इन जासूसों ने फरिश्तों को देखा और उनको देखकर खौफजदा हो गए, जबकि एक ये ख्याल हो सकता है कि उन्होंने जब मुसलमानों के लश्कर को देखा। Хазрат Салма ибн Аква повествует, что они вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, напали на племя Хавазин. Во время завтрака подъехал человек на верблюде, привязал его и присоединился к сподвижникам, чтобы поесть и поговорить. Они были уставшими, а верховых животных было мало. Затем этот человек быстро вернулся к своему верблюду, отвязал его, сел на него верхом и погнал его прочь. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заметил его и сказал: «Это лазутчик, поймайте и убейте его». Человек из племени Бану Аслам на верблюдице погнался за ним. Хазрат Салма продолжил: «Я погнался за ним на своей верблюдице, приблизился и схватил повод его верблюда. Я заставил его верблюда опуститься, и когда он коснулся коленом земли, я ударил его мечом и отсек ему голову. Я забрал его верблюда, оружие и все имущество и вернулся к посланнику Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Кто убил его?» Сподвижники ответили: «Ибн Аква». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Все эти трофеи принадлежат ему».
По сравнению с 12 тысячами мусульман, численность врага составляла 30 тысяч. В описаниях битвы при Хунайне численность врага указывается то как 13 тысяч, то как 20 тысяч, то как 4 тысячи. Подробности таковы. Противостоящих воинов было 20 тысяч, а с учетом их жен и детей 30 тысяч. Малик ибн Ауф отобрал лучших стрелков из лука числом 4 тысячи и разместил их в засадах на холмах, которые внезапно атаковали мусульман, вызвав смятение в их войске. Малик ибн Ауф, предводитель племени Бану Хавазин, организовал свое войско следующим образом. Когда 2/3 ночи прошли, он разместил своих людей в долине Хунайн в заранее определенных местах. Долина изобиловала ущельями и проходами, где они устроили засады, чтобы внезапно напасть на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижников. Порядок войска многобожников был таков. Впереди кавалерия, за ней пехота, за пехотой женщины и дети на верблюдах, а за ними скот, верблюды, овцы, козы и другие животные. При отправлении из Мекки в Хунайн посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поставил во главе своего войска отряд из 1000 всадников из племени Бану Сулайм под предводительством Хазрата Халида ибн Валида. Когда войско достигло местности Джурана, на рассвете посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разделил его на правое крыло Маймана, левое крыло Майсара и центр Кальб. Сам он находился в центре. Он распределил большие знамена среди мухаджиров и ансаров. Среди мухаджиров одно знамя было вручено Хазрату Али, другое — Хазрату Сааду ибн Аби Вакасу, третье — Хазрату Умару Фаруку. Среди ансаров знамя племени Хазрач было вручено Хазрату Хубабу ибн Мунзиру, а знамя племени Аус — Хазрату Усайду ибн Хузайру. Также знамена были вручены Хазрату Абу Бурди ибн Нияру, Хазрату Абу Лубабе ибн Абдуль-Мунзиру и Хазрату Катаде ибн Уману. Кроме того, более 20 малых знамен были розданы различным группам. В день битвы при Хунайне кто-то сказал: «Сегодня нас не одолеют из-за нашей малочисленности», подразумевая, что их много. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, резко осудил эти слова, и в Священном Коране также было выражено неодобрение аятам, который гласил: «Когда превознесла вас многочисленность ваша». В битве при Хунайне мусульмане сначала одержали победу, но затем внезапная атака врага вызвала панику и временное поражение, о котором упоминалось ранее. Однако в итоге мусульмане одержали великую победу. Подробности таковы. Обычно повествуется, что мусульманское войско вошло в долину Хунайн на рассвете, в темноте, в то время как войско неверующих уже было там, и их лучшие лучники скрывались в ущельях. Не подозревая об этом, мусульмане вошли в долину, и лучники внезапно атаковали, вызвав панику и бегство мусульман. Лишь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и несколько его сподвижников остались на месте.
После непрерывных призывов посланника Аллаха мусульманское войско вернулось, вступило в решительную битву с врагом, который был разгромлен и бежал с поля боя. Это описание взято из Ибн Хишама. Однако в Сахих аль-Бухари есть повествование, которое представляет битву при Хунайне в несколько ином свете. Хазрат Бара ибн Азиб, участник битвы при Хунайне, во многих хадисах из Сахиха аль-Бухари повествует, что когда мусульмане напали на племя Бану Хавазин, те отступили, и мусульмане начали собирать трофеи. В этот момент враги обрушили на них град стрел, из-за чего молодые новообращенные, у которых не было защитного снаряжения, повернули назад и бежали. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался непоколебим на поле боя. Бара бин Азиб повествует: «Я видел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, верхом на белом муле. Абу Суфьян ибн Харис держал его повод, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил: «Я посланник Аллаха, и это не ложь, я сын Абдуль-Мутталиба». Если смотреть без этого повествования из Бухари, как обычно передают биографы, битва при Хунайне делится на два этапа. Сначала рассеяние мусульман из-за внезапной атаки, и затем их возвращение, нападение и победа над врагом. Однако, если основываться на повествовании из Бухари, что кажется более точным, битва делится на три этапа. На первом этапе мусульманское войско уверенно вошло в долину Хунайн, и противостоящий враг начал отступать. Увидев это, часть мусульман занялась сбором трофеев. На втором этапе Малик ибн Ауф, предводитель племени Бану Хавазин, приказал своим 4000 лучших лучников, скрывающихся в ущельях, внезапно атаковать мусульман градом стрел. Люди из племени Бану Хавазин были лучшими стрелками из лука среди арабов. В утренней темноте, когда часть мусульман была занята сбором трофеев, включая новообращенных из Мекки, в сердцах которых ислам еще не укоренился, и у них не было ни шлемов, ни доспехов для защиты от стрел, начали спасаться бегством. У них были верховые животные, и их внезапное бегство вызвало панику во всем войске. Животные начали метаться, а узкие тропы долины усугубили ситуацию, и животные стали топтать людей. Из-за этой паники Хазрат Халид ибн Валид был ранен и упал с коня, а мусульманское войско рассеялось. Это описано в одной из книг по жизнеописанию. Третий решающий этап описан в повествовании Хазрата Анаса ибн Малика следующим образом. Передовая часть войска дрогнула. Сначала бежал отряд из племени Бану Сулайм, за ними новообращенные из Мекки, а затем и другие, не заботясь ни о ком. В таком пыльном облаке никто не мог разглядеть даже свои ладони. Во всех битвах, которые вел посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, самым примечательным было его непревзойденное мужество и стойкость. Даже когда великие герои отступали, он оставался на поле боя, как скала. Хазрат Анас ибн Малик повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был самым прекрасным, самым щедрым и самым храбрым из всех.
अनस बिन मालिक ने रिवायत की है कि लश्कर के पहले हिस्से के कदम उखड़ गए। सबसे पहले बनु सुलैम का दस्ता भागा, उनके पीछे मक्के के 9 मुस्लिम, फिर आम लोग भी उनके पीछे शिकस्त खाकर भागे और किसी की परवाह न की, और इतना गुबार उड़ा कि उनमें से कोई एक भी अपनी हथेली को देख न सकता था। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी जंगें की, इनमें सबसे काबिल ज़िक्र अमर ये है, इन सब में इनमें सबसे काबिल ज़िक्र अमर ये है कि मैदान जंग में सूरत हाल कैसी भी रही हो, हर जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबित कदमी। Описывая битву при Хунайне, Хазрат Бара ибн Азиб повествует, что когда все разбежались, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался с несколькими сподвижниками, и когда враг начал приближаться, он один двинулся навстречу врагу, громко провозглашая: «Я сын Абдуль-Мутталиба». Повествующий сказал: «Клянусь Аллахом, когда битва становилась ожесточенной, мы искали убежище у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и самым храбрым считался тот, кто оставался рядом с ним. В этот момент его храбрость и мужество были таковы, что даже оставшись один, он направлял своего мула навстречу врагу». जब जंग शिद्दत अख्तियार कर जाती तो हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पनाह में आ जाया करते थे, और सबसे ज़्यादा बहादुर वही समझा जाता था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रहता था। इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुर्रत और बहादुरी की शान ये थी कि ऐसे में भी कि जब आप तन्हा रह गए थे, आप अपनी खच्चर को दुश्मन की तरफ धकेल रहे थे। हज़रत अब्बास बयान करते हैं कि मैं और अबू सुफियान बिन हारिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। Хазрат Аббас повествует, что он и Абу Суфьян ибн Харис оставались рядом с посланником Аллаха и ни на мгновение не отходили от него. Когда люди разбежались, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, быстро направил своего мула к врагу. Аббас держал повод, пытаясь замедлить мула, чтобы он не двигался слишком быстро, а Абу Суфьян ибн Харис держал стремя. Согласно еще одному повествованию, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, также находившийся рядом, пытался удержать повод мула. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Аббасу: «Зови тех, кто присягнул под деревом», имея в виду тех, кто присягнул на верность в Худайбии, будучи готовыми пожертвовать своей жизнью. Хазрат Аббас, обладавший громким голосом, воскликнул: «Где те, кто присягнул под деревом?» Он повествует: «Клянусь Аллахом, когда люди услышали мой голос, они возвращались, как корова возвращается к своему теленку, и кричали: «Лабейк, лабейк, о посланник Аллаха! Мы здесь, мы здесь!» Они возвращались с неистовой решимостью и начали сражаться с врагом. Это повествование из Сахих Муслим. Повествуется, что когда мусульманское войско охватило смятение, рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, осталось от 4 до 300 человек. Различие в численности может быть связано с тем, что непосредственно рядом с посланником Аллаха находилось лишь несколько человек, в то время как другие сражались с врагом в разных местах поля боя, и общее их количество могло достигать 300 человек. Также возможно, что количество людей рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, менялось в разное время, и каждый повествователь указывал на то количество, которое видел. Кто видел 3-4 человека, рассказывал о них. Кто видел 10-12 человек, также рассказывал о них. Одним словом, в какой-то момент рядом с ним осталось лишь несколько человек. В другом повествовании некто спросил Хазрата Бара: «О Абу Умара, бежали ли вы в день Хунайна?» Он ответил: «Клянусь Аллахом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не отступил назад,
Но некоторые поспешные молодые сподвижники, у которых было мало оружия или вообще его не было, столкнулись с племенами Хавазин и Бану Наср, чьи стрелы почти никогда не промахивались. Они обрушили непрерывный град стрел, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, двинулся вперед к врагу на своем белом муле, а Абу Суфьян ибн Харис вел его. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сошел со своего мула и, обратившись за помощью к Всевышнему Аллаху, сказал: «Я посланник Аллаха, и это не ложь. Я сын Абдуль-Мутталиба». Ияс ибн Сальма, цитируя своего отца, Хазрата Сальму ибн Аква, повествует, что они отправились на битву при Хунайне вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда они столкнулись с врагом, он, Сальма, двинулся вперед и поднялся на возвышенность в долине, где встретил врага. Он выстрелил в него из лука, и тот скрылся, и Сальма не знал, что с ним стало. Он увидел, как люди выходили из другой долины, и началась битва между ними и сподвижниками посланника Аллаха. Сподвижники отступили, и Сальма также повернул назад. На нем были два плаща. Один подвязан, другой наброшен сверху. Один его плащ начал спадать, и он собрал их вместе. Когда он проходил мимо посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который был верхом на черно-белом муле, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Ибн Аква увидел бедствие, но почему он бежит в таком состоянии?» Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, упоминая случай отступления из-за стрел в день битвы при Хунайне, сказал: «Во время битвы при Хунайне, когда мусульманское войско отступило из-за мощной атаки вражеских стрел, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с несколькими сподвижниками двинулся вперед к врагу. Хазрат Абу Бакр, видя, что атака врага слишком сильна, попытался остановить его, схватив поводья его коня. Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Отпусти поводья моего коня». Затем он двинулся вперед, декламируя стихи: «Я посланник Аллаха, и это не ложь, я сын Абдуль-Мутталиба». Его слова «Я сын Абдуль-Мутталиба» означали, что в тот момент, когда 4000 вражеских лучников обрушили град стрел, его движение вперед выглядело сверхчеловеческим. Он хотел, чтобы никто не обманывался, думая, что в нем есть божественная сила. Он лишь человек, сын Абдуль-Мутталиба, и его пророчество поддерживается только с помощью Всевышнего Аллаха. Имам Навави пишет, что не все мусульмане бежали из страха. Бежали лишь новообращенные из Мекки, чьи сердца еще не укрепились в вере, и другие, кто принял участие в битве, не приняв ислам. Эта внезапная неудача произошла из-за того, что враги одновременно обрушили град стрел. Имам Навави сказал верно, то есть бежали не все мусульмане. Бежали только новообращенные и те, кто принимал участие в битве с намерением не воевать, а приобрести трофеи, либо те, кто присоединился к мусульманам, чтобы только понаблюдать за битвой. Однако истина также заключается в том, что из-за их бегства и мощного града стрел животных и других мусульман охватила паника, и они унесли за собой верных мусульман, которые на время невольно оказались в беспомощном положении. Подробности этого, иншаллах, будут изложены позднее.
दौड़ी थी, जो इरादा तो नहीं दौड़े थे, मगर बिद की सवारियों की वजह से पीछे मुड़ गए। इसकी वजह से मुखलिस और वफादार मुसलमान भी कुछ देर के लिए बेबस हो गए थे। Сегодня также начинается Джальса Саляна, ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины Германии. Все участники должны молиться, чтобы Всевышний Аллах даровал им возможность достичь целей съезда, и чтобы они собрались не просто как на фестиваль, а чтобы в эти дни они укрепили свои знания, практические и духовные достижения и взяли на себя обязательство постоянно прогрессировать в этом. Пусть они проведут эти дни в особом поминании Всевышнего Аллаха и в молитвах. Помимо молитв за себя и за свои поколения, молитесь за прогресс общины и за защиту от зла каждого противника, чтобы Всевышний Аллах устранил все их козни. В Пакистане почти каждый день происходят тревожные события. Пусть Всевышний Аллах как можно скорее накажет этих противников. Также молитесь за мир во всем мире. Люди всего мира своими действиями приближают свою гибель. Пусть Всевышний Аллах защитит нас от этой ужасной катастрофы. Молитесь за палестинцев. Израильское правительство перешло все границы жестокости и зверства. Кажется, что они хотят стереть палестинцев с лица земли. Угнетение невинных детей, женщин, стариков и больных достигло своего предела. Повсюду происходит резня. Некоторые светские политики и правительства начали говорить, что это неправильно и должно быть остановлено, но израильское правительство не желает их слушать. Опьяненные богатством и властью, они и их союзники, такие как США, достигли крайнего высокомерия и жестокости. Мусульманские правительства ничего не предпринимают. Если они не могут ничего предпринять, пусть хотя бы изменят свое состояние и обратятся ко Всевышнему Аллаху, чтобы Он пришел им на помощь. О, если бы у них хватило разума на это! Также мусульмане угнетают друг друга. Пусть Всевышний Аллах остановит их несправедливость. Сегодня наша задача, как мусульман Ахмади, там, где это возможно, поднимать голос против всех этих несправедливостей и особенно молиться с болью в сердце. Пусть Всевышний Аллах дарует нам такую возможность. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله